Здравствуйте, мои хорошие. Давайте сегодня узнаем, что стучит, что гремит, что на пороге у вас стоит. Загадайте на себя. Давайте посмотрим, что стучит. Что стучит. Так, ну это какой-то праздник. Либо это семейный праздник, либо это ваша личная персональная радость, которую вы разделите со своей семьей. Связано это с вашими талантами, с вашими способностями, а также с заработанной суммой денег. Понимаете, вы такая красивая, независимая, богатая, благодаря своему таланту, благодаря своей головушке, своим умелым ручкам. То есть праздник идет, праздник в доме, в вашем доме. Так, гремит. Ну, мужчина гремит, мужчина-победитель, смотрите какой. Ох, шустрый мужчина. Мужчина, влюбленный в вас, он прям гремит, ему хочется отношений с вами. Да не просто отношения, так чтобы в долгую, в серьезную, так чтобы законно, так чтобы раз и навсегда. Вы знаете, прям ворвется в вашу жизнь с какой-то победой, с каким-то достижением и на радостях, да, скорее всего, признается в своих чувствах, либо сделает вам предложение. Так, что на пороге стоит? На пороге. Так, ну на пороге у вас какой-то комфорт. На пороге у вас какая-то новая роль в жизни. Смотрите, вы о чем-то мечтаете, вы чего-то хотите, но вы хотите чего-то одного. А вам будет дано больше, чем один, да, 2-3 дара, подарка, либо исполнится ваше желание. Вы себя очень комфортно ощутите. Вы себя, знаете, как хозяйка жизни ощутите 100%. И смотрите, как займете свое почетное место в семье, на работе, в коллективе. То есть к вам люди потянутся здесь, и вы себя как-то по-другому почувствуете. И прям будете ловить во взглядах, в словах, в тональности, да, что люди к вам прям тянутся, очень-очень хорошо, положительно относятся. Ну, смотрите, вам идут дары. Действительно, дары вот прям в руки падают. Один вы точно знаете, что вы хотите, вот просите у судьбы, а другие, вот они сами как вам случайным образом попадают. Слушайте, ну вы это все заработали, заслужили, ведь не зря вас показали жрицей. Вы, кстати, обладательница таланта, способности. И я вам скажу, это не просто так, это дар, настоящий дар. И используйте свой дар для того, чтобы быть вот такой императрицей, красивой, счастливой, обеспеченной и, конечно же, довольной жизнью.